Вітаємо студія Вещерпна. в, в нашої студії сьогодні депутат Черкаської міської ради Раїк Мукратичан. Райк Добре, Рафікович, вітаємо. Не можу не задати питання з приводу міської територіальної виборчої комісії. А насправді, Черкаси в цьому плані дуже виділились під час виборчого процесу. Як ви взагалі можете прокоментувати це власне зі своєї позиції, не просто ну, як депутат, а в першу чергу як, як жителя цього міста? Ну, молоді Черкаси завжди себе покажуть. показують. Треба, щоб весь мир знав, що Черкас є. Да они это и сделали. Мне, честно говоря, жалко, что так получилось. Но маем, что маем. Еще да? будет, вряд ли, наверное, кто-то сегодня знает. Но кто задумал это, наверное, знает. А мы еще не знаем, что оно завтра будет. Вообще-то не знаем даже, что выборы будут или нет. Посмотрим. Реально жалко. Должно было быть честной. открыто выборы. Люди пошли, выбрали. Маем, что маем. Ну, посмотрим, что будет. Насправді багато хто говорить про те, що вибори знаходяться під загрозою зриву. Це реально, це факт. Вияносим. Да, реально, факт може бути, ну, я не знаю. Посмотрим. ще день-два вона все покаже. Сьогодні угадати, сам Бог знає, хто придумав. Ну хто то ж хорошо придумав. У вас є догадки, придумав? Ні, не, не хочу навіть говорити. Догадатися догадаться можна одно, а дело в другому. Я хочу вас власне запитати з приводу автобусів, які ви відправляєте до Красногірського монастиря, тому що а, громадськість і ЗМІ просто вибухнуло, звинувачуючи вас в, якоб, в якоби підкупі виборців. То що це було насправді? Це була громадська ініціатива чи дійсно той підкуп, про який ну, так говорять? От сьогодні і діти дворі, да? прямо сьогодні. І майданчики ставлять, і каші варять, і дітей купують різними. Ніхто не бачить. Наверное, что я в течение очень богатого времени работаю, и кому-то не нравится сильный кандидат. Что надо делать? Провоцировать. То, что они сделали. Но, увы, понимаете, было десятое чувство у меня. Вот чувство. Я снял в этот день мой автобус. Хоть на меня э, это люди, которые должны были ехать туда, час поехала, потому что КСН заказала. Я час свою снял, извинился после выборов, я вас завезу два раза больше. Что сейчас, только простите, мне могут за это снять выборы. А если так нормально подумать, ну нечестно, понимаете? Мне то выборы тоже опора зацепила, что я раздаю. Только у них этот раз не получилось, потому что заказ не выполнен. Выборы еще не начали. Под выборы это было. Но это же мы делаем ежемесячно, уже сколько лет? Ежемесячно, дорогие журналисты автомайданы, самообороны, народный контроль. Я вас всех люблю. Но чипляйте тех, кто не работает. Чего вы тех, кто работает? Мне вас жалко. Делайте, что хотите. Я рад вас видеть всегда. Вы особо как это трактуете? Заказ. Иначе не назовешь. Почему два раза те же самые опоры? Ну, может быть, это просто через их громадскую активную позицию? Да, это стопроцентно. Кому-то на горле стою, кого-то они защищают этим. Сегодня можно практически всех снять. Иди в двор. Вчера во дворе были и обещают, мы все делаем, голоса дайте нам, и то, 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 то. Но это брехня. Если я не все могу делать, они не будут делать. Их они не знают ничего. Никак. Любыми обещаниями, чтобы прийти в миску раду. Можно подумать, это такое место. Вот сейчас придут осчастливать а всех. Слышите? Жеки рабочих, вот возьмем Сосновский суп, да? 10 рабочих. У них территория очень большая. Могут это 10 рабочих только работать на моем округе, потому что я корча? Не. Они могут одновременно э, все делать в своем округе? Не. То есть что вы обещаете людей? О, жалко, знаете, жалко людей. Некоторые провоцируют, некоторые идут специально, говорят, что их там купили. И мне сегодня до людей, я практически, мне стыдно даже до людей идти. Я стільки для них роблю і спросить, спитати, що дайте мені ваші голоса. Так і на їхній совісті буде. Я посмотрю, у них ще таке і буде. Я думаю, що під час цього виборчого процесу ви дійсно є з найяскравіших постатей. Тому що, окрім того, вашого скандалу з автобусом, який ви відправляли до Красногірського монастиря, у вас до міської ради ще йде ваш син, Арсен да, Микритичан. Да, да. І тут говорять про певну династію, яка ведеться до політичної партії. Сколько хай скажуть, що в цьому погано. Как вы это Ну хорошо, я пришел в Минскую Раду, правильно? Что мне зарплату дали? Дали 18 тысяч. Что я раздав людям или их потреби, да? Кто приходит с правками, все. Я это раздал, Еще три раза больше своего кармана раздал. Вот пошел, зарубил, да? Вы знаете, что в моих выступлениях я зацепил практически все начальство городской и областной. Защищал людей. Что я мало от этого? Будет им отношения имею. Вот почему не могут, я под их зубы не попадаю. И сегодня идет мой сын, что в этом плохого? Идет, что там зарплату не дают, чиновникам вряд ли будет. Иде, хай, иде, хай учится. Что плохо? Молодое поколение. Не 70-летний старик пришел, что сказать. Вот старик Хатабич пришел. Молодой, красивый, интеллигентный, высшим образованием. Шейты, у нього все є, Не бедный, что сказать, пойдет туда, что заработать. Хайде людей добро делает. Якщо не сделает, хайде вон. Насправді у вас виходить така дуже цікава ситуація, тому що ви йдете від пропрезидентської партії, Арсен балотується від радикальної партії. Як так вийшло? І чи не сваритеся ви вдома через різні політичні погляди і переконання? Всі люди контролюватися, Що плохого в цьому? Навпаки. Ілі навпаки, наоборот. Да. Хай. Інтересно. Посмотрим, а что? Нормально. Я считаю, что это нормально. Ничего в этом плохого не вижу. Хай приде, пидем, покажем людям. Хай люди оценят нашу работу. Вот это факт. Сегодня можно критиковать каждую партию. Реально. Каждую. Да? Вот то не делай, то не делают, А вникнуть туда не хотят люди. Хай оценят. Мне ж не скажут, что я там штаны протюжу. або не так щось робив. То, що я робив, — все для людей. Для себе — нічого. — Сьогодні насправді всі кандидати, які балотуються чи то до міської ради, чи то до обласної, чи на посаду міського голови, вони всі проводять активні зустрічі в дворах з людьми. Я думаю, що ви не є виключенням і розкажіть, з якими проблемами і з якими є бажаннями... — Я є виключенням. Я є виключенням. — Ви взагалі не ходите на зустрічі. — Пару разів був і то. Я не хочу. Мені неудобно йти людей. Понимаете, богато тебя знают, богато не знают. Видя один, скажет, а что вы сделали? И вот объясни его, что я сделал. Неудобно мне стоять, что идти еще раз объяснить людям, что я делал. То вы покладаетесь полностью на сведомость громадян и да, абсолютно не засовываете да. них никакой агитации. Те люди, которые не интересуются, ты все равно им не интересен. Иди там что-то хочешь говори, что хочешь сделать. Абсолютно все равно. Они вот телевизор и экрана посмотрят. Ага, мы крещан им понравились или нет. Или его родственники, или друг, и дай а она больше их никого не видит. И ты еще раз там позориться, что тебе скажут, что у меня подъезде наркоман, или алкоголик, ешь, или крыша течет. Я что, сантехник. Я делаю, что могу для вас. Ежемесячно. Для вас борюсь, что в ваших дворах порядок был. Да, не все получается. Не моих силах все. Я не мэр. З якими цілями йдете на нову каденцію? Напевно, ставите перед собою ж якісь завдання і задачі, які плануєте реалізувати. І нову меру, я скажу, дай Бог, що був того, як хочу, Радуцького, що треба дійсно посмотреть своє комунальне господарство, підняти своє комунальне господарство на висоту, що своїми силами спробувати в місті. Де вже сил не вистачає, Частный бизнес, пожалуйста, в конкурсном основе, в честных условиях. Ну, первоочередность я э, хочу, чтобы именно коммунальное хозяйство наше было на высоте. А то, получается, на коммунальном хозяйстве они поднимаются, коммунальное хозяйство сам бедный, а соединенный бизнесмен, богато живет и хорошо еще и может обсуждать других. Кушают с одной тарелки, блин, и по-разному говорят. Это надо убрать. А пан Радуцкий вас не поддерживает такое такую инициативу еще до розводку самых коммунальных? Я всегда приприятий. говорю свое мнение. Я думаю, что он должен поддержать. Если он идет меры, он должен быть хозяйственник. Если у него другое мнение будет, это будет его мнение. Хай докажет, что его мнение прав. если докажет, это хорошо. Но я все равно останусь при своем. Коммунальное хозяйство должно быть очень сильно коммунальная техника должна быть сильная. Если что-то не хватает, пожалуйста, вперед частный. Очередь хай стоят. Коммунальное хозяйство, троллейбусный парк. Первоочередности должны быть они. Они, в первую очередь, я в троллейбус стоит свой, городской. Коммунальное хозяйство первый свой, городской. А потом нехватка, хай делают частники. Нет проблем. А якщо ми говоримо все-таки про межі вашого округу, саме на окрузі, є якісь стратегічні об'єкти, цілі, задачі, які плануєте реалізувати саме наступної каденції? Ну, я буду старатися, що у всіх дворах світло було, асфальт, кріші максимум ремонтувати. Ну, при тому бюджеті, який у них є, вони все реально не можуть робити. Вони зараз, хто їм ремонтні роботи робить, затягують платежками, різними причинами задержують. Не, не вистачає, реально не вистачає. Контроль надо над ними, которого нет. Что в моих силах было, будет я сделать буду. Я хочу, что этот район, и не только этот район, понимаешь, надо думать о городе. Если я сейчас буду только думать о своем районе, а выйдешь, попадешь то, тоже в ту же самую большую яму. И ты попадаешь, и твоя машина, или чужая, или городская транспорт, что это хорошо. Надо думать о городе. Насправді, ці вибори, які відбудуться, рада, яка зайде, а вона зайде всього лише на два роки. Як ви вважаєте, за цей період ви зможете реалізувати все те задумане? Чи цього мало? Не знаю, мало, мабуть. Ну, по повтора рода вона полетіла якось то швидко. Полгода поки сварились. Вам вдалося все? Ні. Не. Та нереально. Не нереально. І два роки мало буде. Настолько все відпущено... что это надо деньги, время и люди. Понимаешь? А сейчас опять зайдут, пока поделят это портфель. Будет драться. Когда кто-то сделает большинство, меньшинство, пока друг другу грязу не обольют. Но, ну, посмотрим. Дай бог, что этого не было. Но вряд ли, зная своих людей, ничего хорошего начала не будет. Потом протрутся, может, что-то хорошее будет. Посмотрим. У вас есть вообще и, возможно, бажання есть желание, которое вы бы хотели видеть там было... через 5-10 через лет? Знаете, я когда Черкас первый раз приехал, вышел в их, город, солдатом был, да? очень понравился, красивый город, очень красивый город. Что надо? Порядок навести, асфальт хорошо делать в дворах, улицах, центральных дорогах. А что в центральных наших дорогах, в центре ямы, кому расскажи, не поверить. И это говорит о, о, ком? О хозяине, о мере города. Лицо мэра города. Дороги, тротуары. В первую очередь, правильно? Но в ответственность поделяют и на депутатов, когда говорят Знаете, про миску Я не хочу сказать, что это... Багато зависит от мэра. Вот вы подчиненный мера. Или вид здесь кому-то подчиненный, правильно? Он же его спокойно может менять в течение нескольких дней. Два-три выговора. Найти причину, доказать работу, что не работает депутатом. И голосовать его сняли. Докажи, что не работает. Не хотят доказать, потому что каждого где-то что похоронено, и друг о друге богато знает. Это неинтересно стоит. Вот эта информационная война, хотел бы сказать, сегодня грязь заболевает друг другу. Я в 2006 году, когда стал депутатом, Адарич, Мирза, Халай тогда не, э, Радуцкий, они же близкие друзья были. Они отдыхали вместе, есть, ели вместе. Вопрос, почему? Почему? Ну, да, да, все. наверное, не поделился, правильно? Ну, и мы сегодня, он стоит, говорит, секретарь регионал, где секретарь э, бывший зэк двух отсудимостей. Ос, а что, ты тогда не знал? Он же возле тебя был. Не знал ты об этом? Человек был молод, есть решки свои, э, вырос. Нормально. Нормально же руководил по второго года городом. Без мера. Он. мэр то одно название был там. Доказал он своей работой, что то была молодость. Хорошо, плохо. Что там было, я даже не хочу знать. Мы говорим, мы цивилизованные люди, идем в Европу. Я не думаю, что Европа, если кто-то что-то делал, он поправит все это сами, Начинают говорить, о, там ты что-то делал. Если там кто-то делал, там и с тобой тоже грешники. И что? Взять это сами. Покажи, докажи, чем ты лучше того. Я думаю, что Радуцкий за полтора года доказал, что он лучше Адарича. Честно. Он слушает, он ездит с тобой, он обещал делает. Хаймер докажет, что он делал. Это сама про Радуцкого А если про Черкасы, то каким они мать будут через 5 Ох, или через 10 лет? Через 5 роков. лет. Ну, смотря кто пройдет. Все зависит, кто пройдет и конька не подойдут. Я хочу видеть его красивый. Даже могу за свой счет нового мэра вести Армению. Город Ереван и, и нашу силу я родился, до 6 лет там жил. Хай посмотрят дороги, какие сделали, какие тротуары сделали там. Даже это та тракторов, переходы. Трактор, если не туда проехал, все, штраф. Хай посмотрят, учиться. То есть переможец на посаду міського головы отримает не лише морское кресло, но а еще и безкоштовное Да, районное. хай да, хоть посмотрят, как люди там асфальт делали. Дороги, я, я серьезно, хай, я за свой счет завезу, если согласятся. Ничего страшного. Думаете, это да поможет? Ну, я опять же желание хозяйственник. Если человек хочет, чтобы у него город красивый быть, не лишь бы дырку закрыть, надо его красивее закрыть, чтобы не видно было ничего. Делать ровно, чтобы машина не почувствовала. А так лишь бы тяп-тряп. Mm. Не хочу. Хочется черкать, чтобы была то красота, когда я его знал. Mm. Дороги. Не то туда посмотрев, яму сразу есть. Сегодня, наверное, самое лучшее работать вулканизаторчиком. Колесо менять. Самый доходный бизнес. Наверное, властям деньги дают, что такие дороги будут. Ну, а же вы оптимистично дивитесь на мой ничего. Да, Чаркасов. да. Я думаю, что новый закон, который принял президент, который, что, который на местах богато денег остается, уже реально можно больше делать. За несколько лет можно город делать вот цветущий. Реально уже деньги будут, если ничего не поменяют. И слава богу, поменяется очень богато. Вы смотрите, что в этом году сколько скол и садиков, и трошки, и, и, и дороги, медицина, все трошки пошли деньги. Без дефицитный даже бюджет был. Такого еще не было никогда. Да дай бог. Надеемся, что так и будет. Мы благодарим вас, что вы завітали в нашей студии. Спасибо. Нашим глядачам, Нагадаю, что сегодня мы общались с депутатом Черкасской міської рады Райком Крытичаном. Спасибо, что были с нами.